В резиденции бывшего президента Украины Виктора Януковича открылся детский лагерь межегорье. Каждое утро детей привозят сюда на автобусах, а вечером развозят по домам. В течение дня для них проводят различные занятия, кормят обедом, проводят экскурсии. Здесь жил Янукович, бывший президент, и мы, мы здесь видели. Его дом, его спортзал, его зоопарк, водопад очень красивый. Когда я увидел это, я и, у меня, как говорится, открылся рот на полную. В первую очередь лагерь предназначен для детей военных, погибших или участвующих в боевых действиях в Донбассе, беженцев, детей из малообеспеченных семей. Дети отточников, они на данный момент являются самыми уязвимыми. Многие дети, знаете, как говорят, на своей волне, потому что у кого-то папа в АТО, он видит маму, скажем так, которая нервничает, переживает, а у кого-то папы уже вообще нету. Эти дети, чьи отцы погибли на фронте, получают здесь психологическую помощь. Самые маленькие могут пройти курс ипотерапии, то есть лечение с помощью лошадей. Каждый день в Межигорье приезжают по 25-35 детей. С середины июля они смогут оставаться здесь на неделю.